Привет всем! В данном видео расскажу, как избавиться от скрипа в тормозах на примере своего мотоцикла GSX 600F Katana. Для этого нам понадобится противоскрипные пластины со старых колодок. Из них выбираем ту, которая, скажем так, мне больше нравится, которые шершавые чуть-чуть. Вот. Из них выбираем более-менее целые, где поверхность прилегания к суппорту намного лучше. Далее что мы делаем? Зачищаем нашу колодку, если она бэушная, от старых, от грязи, и соответственно здесь тоже, чтобы ровная поверхность была. После того, как мы вырезали все это дело, чтобы обязательно за края не выходило, и мы вырезаем каким образом, чтобы прилегание, к примеру, вот видите здесь кругляшок, это получается у нас прилегание цилиндра. То есть чтобы это все дело у нас закрывало. Соответственно, здесь у нас есть прилегание вот здесь, здесь и здесь. Это у нас прилегание самого суппорта, вот так удержится. Вот здесь, то есть вот так вот держится. Мы здесь тоже также вырезаем, чтобы прилегание было на этой пластине. После того, как мы вырезали это все дело, зачистили, обезжирили, берем поксипол. Здесь у него нету. И чуть-чуть вот здесь мажем, чуть-чуть вот здесь мажем и вот здесь. После того, как все это вы сделали, берете, прикладываете и сдавливаете ее в тисках, либо где-то под грузом, чтобы она все равномерно была. Также после того, как вы это все дело сделали, необходимо немножко больше разжать колодки, так как не колодки, а суппорт, так как после того, как вы это дело сделаете, у вас может быть не залезет на то место, на которое как бы изначально стояло. Поэтому раздвинуть надо, вставите и немножко поджимать для того, чтобы встали не на место, свелись, как говорится. Также, когда вы все это дело смотрите на суппорт, можно его обслужить, посмотреть резинки и так далее. Данный метод я испытал на задних тормозах. Эффект отличный. Прошло уже пару тысяч. Скрипа нет. Обычно, если колодку меняешь, скрипа сначала не то, когда она притирается, появляется скрип. Если есть вопросы, задавайте в комментарии. Всех, кому понравилось видео, подписывайтесь, ставьте лайки. Пока.